люди иногда офигевают от такого. Ух! Только ты будешь держать, чтобы не падало. Ой, мамочка. Так, сама как бы придешь. Нет, ты сама уже начинаешь сжимать. Опусти Я ручки. просто я буду быстро делать. Ручки Для опусти. работы техники ты должна полностью довериться и расслабиться. Я Иначе- просто уже... Да. Иначе мне придется тебя стучать по голове и расслаблять киянкой. Ты же этого не хочешь? Напугал, да? Нормально, нормально. Опускаем вверх. Так, это я напрягла... Подожди. Если Больно. ты напряжешь сюда, Да. всегда будет зажим. Больно. Вот здесь, да? Вот, да, вот. Так, расслабляй. Сейчас, выдохну. Стой, стой, стой. Ага. Руки в замок, вот здесь на шее. Ключица касается подбородка. Ну, касается она у меня. И сгибать, походить, чтобы одна позвонка вниз. Да, конечно. Одна позвонка. Все, выдох. Расслабляйся, расслабься. Вот хорошо.